So, good morning, everybody. Elena Vladimirovna asked me not to be too theoretical this morning and to try to do my best to translate the theoretical concepts to the world you are living in, the world of an experienced clinician. And I promise I will do my best. Елена Владимировна сегодня просила меня слишком не увлекаться теорией и постараться максимум теоретические знания перенести в реальный мир, тот, с которым работаете вы. И я обещаю, что постараюсь максимально это сделать. Just a few words about my university. It's University of Leuven, and I had the pleasure to welcome quite a few of you here 2 years ago in our university, so you are familiar with it. It's one of the oldest one on the continent. Хочу немного представить университет мой, университет города Лёвен. Я с удовольствием могу отметить, что несколько из вас посетили мой университет, и вы с ним знакомы. So it was founded in 1425. Университет один из самых старейших на континенте. Он был основан в 1425 году. And we were the second after Bologna. Второй после университета в Болонье. So it's a beautiful city, but today I would like to speak just about this little statue, which is called Fonske, and which symbolizes the life of a student. We have 25,000 students in a city of 20,000 people. Я хочу остановиться на скульптуре вот этого вот небольшого человечка. Она символизирует жизнь студента. В нашем университете учатся 25 тысяч студентов, а сам город, собственно, 20-тысячный. It symbolizes the student that pours water from the fountain of wisdom. For those of you who know Latin, fontare, the fountain of wisdom. Эта статуя символизирует, как студент выливает себе на голову воду из фонтана мудрости. Although there is a less poetical explanation for all this, this statue being just a student drinking a glass of beer, because Leuven is also a beer city. Хотя есть менее философское объяснение этой скульптуры, то что студент выливает себе на голову пиво из стакана, поскольку также Leuven город пивной. So today I will not speak about theory of aging. I think my colleague Professor Clarkfield will tackle those aspects. Сегодня я не буду говорить с вами о теории старения, поскольку мой коллега профессор Кларфилд рассмотрит с вами эти вопросы. I will try to introduce you into the enigmatic world of comorbidity and multimorbidity, which are not the same. Я попробую ввести вас в мир полиморбидности и сопутствующих заболеваний. What's the difference from a theoretical point of view? We can make a distinction between the presence of different chronic diseases. We call that multimorbidity. С теоретической точки зрения мы рассматриваем эти два понятия по-разному. Наличие нескольких хронических заболеваний мы называем полиморбидностью. Or we can approach this problem as being one index disease in the presence of other diseases that are satellites of that index disease. For instance, COPD, COBLE. Can be the main disease, but associated disease can be sarcopenia, depression, diabetes, and so on. Или мы можем посмотреть на эту проблему с другой стороны, когда у нас есть основное хроническое заболевание, например, ХОБЛ, и несколько хронических заболеваний, которые окружают это хроническое заболевание, например, депрессия и другие. So from a theoretical point of view, this is absolutely interesting to study and to ask ourselves the question: is there one common physiopathological pathway for those clusters of diseases, or is this just a coincidence that they appear together? Поэтому с теоретической точки зрения очень интересно исследовать этот вопрос и понять, есть ли взаимосвязь между всеми этими хроническими заболеваниями или это просто совпадение, что они возникли в случае этого пациента. But today, as I promised to Elena Frolova, we will tackle this problem from a practical clinical geriatric perspective. Но сегодня мы на эту проблему посмотрим с практической гериатрической перспективы. So let's start with Mrs. Jones. She's 82 years old. She has osteoarthritis, osteoporosis, she has diabetes, and she has COBLE. Давайте познакомимся с миссис Джонс. Ей 82 года, и как вы видите, у нее остеопороз, остеоартрит, диабет, гипертония и ХОБЛ. It's a case that has been described many years ago by Cynthia Boyd and published in the Journal of the American Medical Association. Это случай, который был много лет назад описан в медицинском журнале американском.
And it's a case comparable to most of the cases that we have discussed here so far. И этот случай можно сравнить со многими случаями, которые вы уже обсуждали. Now, if we would tackle and follow the guidelines, the international guidelines to treat each of those diseases, this is the impressive list of things that we have to do. Если мы будем следовать клиническим рекомендациям по каждому из этих заболеваний, то вы видите, что довольно большой список вещей, которых нужно сделать. There are lifestyle advices, there are interventions, pharmacotherapeutical and other interventions, and there are also some contradictions in those. Здесь есть и советы о изменении стиля жизни, и медикаментозная терапия, но также есть и противоречия между всеми этими рекомендациями. So, if we would treat this lady by the books, we would have to give her 12 different medicines. Если мы будем лечить эту женщину в соответствии с учебниками, то нам нужно будет давать ей 12 различных препаратов. In many different gifts a day. Несколько раз в день. And this is of course impossible. And why is this impossible? Because the evidence on which clinical guidelines is based comes from randomized clinical trials. И это, конечно, невозможно сделать. И почему это невозможно сделать? Потому что все данные, свидетельства, которые мы с вами имеем, они получены из различных рандомизированных клинических исследований. But in those randomized clinical trials, the fact that patients have co- or multimorbidity is very often an exclusion criterion. Но в таких исследованиях зачастую факт коморбидности или полиморбидности является критерием исключения из исследования. So we absolutely don't know if the conclusions from those trials are applicable to the patient that sits in front of us and that has more than one disease. Поэтому мы абсолютно не можем быть уверены, что результаты этих клинических исследований вообще применимы к человеку, который сидит перед вами, и вы можете ими пользоваться. Also, in most of those trials, the outcomes are very reductionist. Very often, the outcome of a cardiovascular risk trial, for instance, is cardiovascular events or cardiovascular mortality. Кроме того, в этих исследованиях исходы заболевания рассматриваются очень узко. Если мы говорим о сердечно-сосудистых заболеваниях, то это либо смертность, либо новый приступ. The outcome of a measure of a treatment for diabetes will be the glycosylated hemoglobin. Исход в лечении диабета будет уровень гемоглобина в крови. But one can ask the question if those are the most relative of the most relevant outcome measurements in patients with multimorbidity. Но мы должны спросить себя, будут ли эти результаты действительно самыми важными, когда мы говорим о конкретном пациенте с несколькими хроническими заболеваниями. So we have a lack of evidence and great lack of evidence of the efficiency of interventions in patients with multimorbidity. Поэтому нам очень сильно не хватает свидетельств и данных, касающихся лечения и ведения пациентов с полиморбидностью. But there is more. There's a second problem. Но есть еще одна проблема. This is the results of a study run in the Netherlands in the little city of Leiden, where the whole of the populations aged 85 years and older has been followed for 5 years. Здесь вы видите результаты небольшого исследования, проведенного в Голландии, где пациентов старше 85 лет наблюдали в течение 5 лет. And what did they found? They found that as a paradoxical event, it are the patients with the highest blood pressure that survive the longest. И в результате этого наблюдения был сделан довольно парадоксальный вывод, что пациенты с наивысшим давлением жили дольше. We found the same in our own Belfrail study. If we divide the population in 3 categories according to blood pressure, we don't see any effect on survival. Примерно то же самое мы обнаружили в нашем исследовании Belfrail, когда мы поделили пациентов на 3 группы в соответствии с их давлением. Какой-то разницы влияния на их выживаемость мы не обнаружили. What about cardiovascular risk assessment? You all know, you are all familiar with those charts with which you can estimate cardiovascular risk. Что же по поводу оценки риска сердечно-сосудистых заболеваний? Well, if we apply a Framingham risk score
or a European score, a score on the population of patients 85 years and older, it doesn't predict anything anymore. Если мы с вами будем применять шкалу оценки, разные шкалы оценки риска к пациентам старше 85 лет, то мы увидим, что они не прогнозируют вообще ничего. Or in other words, all we have learned about cardiovascular risk management doesn't seem to work in patients somewhere older than 80 years old. Другими словами, все, что мы с вами уже знаем об оценке риска сердечно-сосудистых заболеваний, неприменимо, не работает в случае с пациентами старше 85 лет. We call this the phenomenon of the reversed epidemiology. Мы называем это феноменом измененной эпидемиологии. And we don't understand really this phenomenon, but it is there. So, and we should take it into account. И хотя мы не понимаем, как возникает это явление, но мы должны его учитывать, потому что оно существует. Now, maybe later on during this course we'll have the occasion to discuss in depth the sense or the nonsense of treating hypertension in the elderly. Возможно, позже в рамках нашего курса у нас получится обсудить более детальное лечение гипертензии у пожилых людей. Let me just now, for the moment, summarize the conclusions of the actual scientific research on that domain. Позвольте мне сейчас суммировать результаты научных исследований по этой теме. It appears that the population of older persons is a very heterogeneous population, with at one end of the spectrum very robust, very mobile, well-functioning older people. Получается, что если мы рассматриваем всех пожилых людей как единую группу, то они внутри очень разнообразны. С одной стороны, есть очень мобильные, очень активные пожилые люди. And at the other end of the spectrum, severely disabled patients with a loss of autonomy. И с другой стороны, пациенты с очень большими ограничениями физическими, практически потерявшие уже автономность. Now there is enough evidence to say that for those robust older people, that we have to treat their hypertension in order to avoid a lot of complications and also mainly heart failure and renal insufficiency. Существует достаточно свидетельств о том, что и когда мы говорим о группе активных пожилых людей, то их гипертонию стоит лечить, чтобы помочь им предотвратить серьезные осложнения в будущем. But up to date, there's no single study that has been able to show that in patients with multimorbidity that leads to disability, that treating their hypertension offered them any benefit. Но что касается тех пожилых людей, которые уже имеют серьезные ограничения физические, то еще ни одно исследование не смогло доказать, что лечение гипертонии у них поможет им каким-то образом улучшить их состояние. So how to solve this problem? How to get out of this dilemma? Как же нам решить эту проблему? Well, we have a need of a paradigm shift. We have to change the way we look at patients, older patients with multimorbidity. Для этого нам необходимо изменить то, как мы смотрим на пациентов с полиморбидностью. And so what is advocated today on the international scene is a shift from disease-oriented medicine towards goal-oriented medicine. Сейчас на мировой научной арене очень подробно рассматривается сдвиг от болезнеориентированного ухода на цель-ориентированный уход. Now, as physicians with a strong interest in geriatrics, you are all, without any doubt, familiar with person-oriented medicine. Я уверен, что как люди, которые сильно заинтересованы в гериатрии, вы все знакомы с лечением, ориентированным на конкретного пациента. Because a person is more than his diseases, as you know, and in a person-oriented perspective, as a physician, we also take into account the ideas, concerns, and expectations of the patients. Конечно, в этом подходе мы рассматриваем такие моменты, как идеи, ожидания и переживания пациента самого как человека. That's what you all spontaneously do. You just now have a theoretical model to put words on it. Это то, что вы естественным образом сами делаете в своей практике, просто сейчас я говорю о теоретической подоплеке.
Now, in the paradigm of the goal-oriented care, we go one step further than person-oriented care. Ну, когда мы говорим о цели-ориентированном уходе, мы идем еще на один шаг вперед. I will not read this definition. You can discover it here yourself. Just take 30 seconds to read it. Я не буду зачитывать вам это определение. Можете быстренько пробежаться самостоятельно. And this new philosophy of goal-oriented care was recently discovered also by the American Board of Internal Medicine. И эта философия, новая философия целеориентированного ухода, недавно была также открыта американской группой ученых. And a very interesting paper was published by David Rubin and Mary Tinity on this perspective, which means that even in hospital-based care, this concept is breaking through. И очень интересный документ был опубликован врачами, работающими в больницах, что значит, что это действительно очень интересная тема, которая сейчас рассматривается в разных сферах медицины. From a goal-oriented perspective, we are interested in defining, together with the patient, priorities. В рамках этого подхода мы заинтересованы в том, чтобы вместе с пациентом определить те цели, которые действительно важны. From an experimental point of view, it means also that we will use a new kind of outcome variables, outcome measurements, to evaluate the impact of what we are doing. С экспериментальной точки зрения, это значит, что мы будем использовать новые показатели исхода, чтобы оценить, насколько наше вмешательство приносит результаты. For instance, a patient with chronic heart failure might not be interested in living 6 years instead of 3 years. Например, пациент с хронической сердечной недостаточностью, может быть, не будет заинтересован в том, чтобы продлевать свою жизнь на 6 лет вместо 3 лет. He might be much more interested in being able for the next 2 years to fetch his children at school each day at 3 o'clock. Возможно, ему намного больше будет волновать, что в течение 1-2 лет он сможет ежедневно забирать своих правнуков из школы. So the management of dyspnea and of his walking ability will be a priority for him. Таким образом, лечение его одышки будет намного более важным для нас. A cancer patient might not be interested in surviving 18 months instead of 12 months. Возможно, пациенту с раком будет не настолько важно прожить 18 месяцев вместо 12 месяцев. But he might be interested in surviving 1 year because then his grandson will get married. Но, возможно, именно прожить один год ему важно, потому что это время, когда его внук женится. A patient with diabetes, hobble and depression might not be interested and receptive for correct management of his diabetes, but might be much more interested in doing something about the dyspnea or about the depression. Пациент с диабетом, может быть, не будет сильно заинтересован в показателях, собственно, лечения его диабета, но, возможно, его будет волновать его одышка и его депрессия. And at this point I would like to invite Anna Turusheva to come in because she assisted in an international workshop. Anna, пожалуйста. Анну, потому что она участвовала в международном семинаре. На самом деле я хотела бы рассказать вам несколько слов о целеориентированном подходе и о проблемах, которые могут возникнуть с их применением. Действительно, ну, с применением этого подхода в нашей клинической практике, потому что это действительно целиком меняет наше представление о медицине. Да? Те примеры, которые привел Ян, да, они очень показательны, что действительно, с одной стороны, мы должны выбирать то, что, возможно, будет важно для нашего пациента. С другой стороны, как мы будем выбирать эту цель? Так, вот как решить, вот даже если мы говорим о мультиморбидности, да, как мы можем решить, какое заболевание более важно для пациента, да, какое является заболевание ведущим, да, а какие заболевания являются сопутствующими заболеваниями. Да? Например, если у больного есть сердечно-сосудистые заболевания, да, например, у него есть ишемическая болезнь сердца и хроническая обструктивная легкая болезнь легких. Какое из этих заболеваний является более важным? Да? И тут сразу возникает вопрос и
во-первых, взаимоотношения между врачом и пациентом, да, и второй момент – это обучение пациента. Потому что, например, если мы говорим, вот просто, да, берем этого же примера, ну, пациента с сахарным диабетом, да, ему, например, не интересен его уровень сахара в крови, да, ему не интересно, что у него есть диагноз сахарного диабета. Но он не понимает, но у него есть проблема, например, снижения зрения, да, его волнует эта проблема снижения зрения, потому что он не может читать, да. И он не понимает, что это две взаимосвязанные вещи, да, с одной стороны, да, мы должны заниматься корректированием его зрения, да, там, подбирать ему очки, да, может как-то адаптировать его дом, с другой стороны, если мы не будем корректировать сахар, его, уровень сахара в его крови, то зрение будет его прогрессировать, да, и то есть тут должна идти два момента. Во-первых, действительно, мы должны менять наше отношение к пациентам и наше представление о ведении пожилых пациентов. И второй момент, мы должны обучать наших пациентов. Потому что если сам пациент не понимает, да, как развивается его заболевание, с чем связаны те или его симптомы, да, то тут будет проблема именно выбора цели, да, в лечении. Потому что пациент должен понимать о механизмах болезни, о последствиях, да, и действительно, чтобы он мог соблюдать рекомендации не только медикаментозные, да, но и по профилактике. Вы же, например, все сталкивались с проблемой, что, например, к вам приходит больной с молодой пациентом, да, с высоким артериальным давлением, да, например, у него есть избыточный вес, у него есть неправильный, он неправильно питается, да, и когда мы говорим, вот давайте начнем с невикозинтозных подходов к лечению, давайте начнем сначала снижать вес, да, и это потом уменьшит ваше давление, давайте изменим диету, он говорит, мне это не надо, значит, мне лекарства, да, и вот тут вот как раз проблема обучения врачей, проблема обучения пациентов, проблема изменения. Второй вопрос, если, например, эти болезни, которые ухудшают качество его жизни, совершенно не связаны между собой. Вот вы привели пример с плохим зрением и диабетом. А вот у нашего пациента F, у него плохое зрение, у него нет диабета, и у него зато есть другие проблемы, которые мы тоже должны каким-то образом лечить. Как вы поступаете? Вот это вот как раз самый важный момент, да, вот вообще в начале работы с целеориентированным подходом. Как мы будем выбирать эту цель, да? Потому что мы все равно все врачи, и мы понимаем, что, да, например, у человека может быть проблема то, что он там плохо видит, да, но если он не сможет ходить и двигаться из-за одышки, то, может быть, какая разница, что он видит, если он все равно, даже если он увидит, он не сможет выйти куда-то, чтобы это увидеть, да. И вот тот вот момент выбора цели, вот для меня, например, до сих пор остается загадкой, как мы можем выбирать эту цель, да, что, ну, что является приоритетом для пациента. Если он действительно, тут действительно должно быть обучение и пациентов, и врачей идти. И это действительно должно быть обучение не просто пациентов на самом деле, это должно идти обучение, начиная со школьного возраста, да, а ориентировка нашего общества на здоровые, на правильный образ жизни, да, и на даже если потом не говорить о правильном образе жизни, я вот могу задать вопрос, Ян, for example, for you. What about responsibility me as a physician? Что насчет ответственности меня как врача? Я же имею список диагнозов и в соответствии с определенными требованиями ко мне. Well, please let me, please allow me to open up this discussion a little bit broader. It's a relevant question you are asking. Позвольте мне немножко пошире открыть эту дискуссию, потому что это очень важный вопрос. There are three possible misunderstandings about this goal-oriented approach. Существует три возможных недопонимания, касающихся этого подхода. Misunderstanding number one. This is not about treating patients in a superficial, symptomatic way. Этот подход не связан с лечением пациентов только симптоматическим методом. This new approach does not mean that we should not do everything we can to make clear diagnosis on every field. Этот подход не значит, что мы не должны, как врачи, сделать все от нас возможное, чтобы поставить правильные диагнозы. And to document very clearly the complete health situation of the patient. И очень тщательно задокументировать полную картину болезни пациента. Which means the classical diseases, but also the comprehensive geriatric assessment. Это значит классические заболевания, но также и комплексная гериатрическая оценка. Complex geriatric assessment doesn't mean that we should not have an eye and an interest for those chronic diseases like diabetes, GABA, asthma, sarcopenia, etc.
комплексная гериатрическая оценка не значит, что мы не должны помнить, держать в голове и наблюдать за обычными заболеваниями, такими как диабет, хобл и другие. A second misunderstanding to avoid is that this doesn't mean that we should never treat a patient according to the guidelines. Второе недопонимание это то, что мы не должны никогда не должны лечить пациента в соответствии с рекомендациями. Especially if you have a well-functioning, fit older patient that is autonomous, he can pronounce his wish to do everything to continue a long and not disabled life. Особенно если перед вами активный пациент, который сохранил свою самостоятельность, и он озвучивает то, что он готов сделать все, чтобы продолжать свою долгую, крепкую, здоровую, максимально здоровую жизнь. So in that case, we will do everything according to the guidelines to give an optimal management of his conditions. В этом случае, конечно же, мы продолжим лечение в соответствии с рекомендациями, чтобы выбрать наилучшее лечение. And that's the answer according to the responsibility of us as a physician. Это ответ на вопрос по поводу ответственности нас как врачей. А можно я еще как раз расскажу про юридические аспекты? Как раз когда мы была на школе по целеориентированному подходу, мы обсуждали этот момент, что тут должно быть как раз разделение ответственности идти между врачом и пациентом, да, что если пациент соглашается на целеориентированный подход, да, то он берет на себя такую же ответственность при выборе цели за свое лечение, как и врач. И тут действительно могут возникнуть и юридические проблемы. We will just dig a little bit deeper now into the world of multimorbidity and its impact and its significance, and then I will ask you a very important fundamental question. Сейчас мы еще поподробнее рассмотрим, углубимся в мир полиморбидности, и затем я задам вам один очень важный вопрос. We know that worldwide, every person older than 65 has multiple diseases. 50% have more than have three diseases, chronic diseases. Мы знаем, что во всем мире примерно 50% людей старше 65 лет имеют как минимум три хронических заболевания. And 20% of the people age older than 65 have even five or more chronic diseases. А у 20% людей старше 65 лет даже больше пяти заболеваний. Now, first question is, what do we consider as a disease? Первый вопрос, что же мы рассматриваем как заболевание? Is a functional status, is that a disease, or is that the outcome of a disease? А функциональный статус – это заболевание или это исход заболевания? Is a risk factor like hypertension? Hypertension is a disease, but it's also a risk factor. So do we take it into account when we count the number of diseases? Например, гипертония, мы можем рассматривать ее как фактор риска, и также как отдельное заболевание. И как же мы будем ее считать, когда мы будем, собственно, вести подсчет заболеваний пациента? It's an interesting theoretical discussion, and in literature different ways have been described to index and to quantify multimorbidity. Это интересный теоретический вопрос, и в литературе приводится несколько методов, собственно, определение и измерение полиморбидности. The most straightforward way is to just tackle and to handle a disease count, to count the number of chronic conditions or diseases and to add them up. That's a very straightforward. Самый прямой метод – это простой подсчет количества хронических заболеваний. But there are more subtle ways to index multimorbidity, like, for instance, the Charlton Multimorbidity Index. Ну, существуют и другие методы, более сложные, например, индекс сопутствующих заболеваний Чарльстона. Because not every disease has the same impact on morbidity or mortality risk. Потому что не каждое заболевание имеет одинаковое влияние на риск заболеваемости и смертности. So it's like a weighted way to make a summary score. Это своеобразный взвешенный способ получить суммарный балл. So first question that we can ask is, does multimorbidity, or patients with multiple disease, with a higher burden of diseases, have a different prognosis? Первый вопрос, который мы должны задать, имеют ли пациенты с полиморбидностью другой прогноз исхода? From our study in Belfrela, it has been confirmed in many other studies in older people, it doesn't predict anything.
So the prognosis of somebody with two diseases is not different from the prognosis from of somebody with five diseases once you are 80 years old. В нашем исследовании мы получили данные, которые были также подтверждены в других исследованиях, что количество хронических заболеваний не влияет значительно на исход. And from these statistics, the only figures that you should try to remember is that whatever way you use to index multimorbidity, it doesn't predict in a very good way with a hazard ratio of only 2.5 events or mortality. Неважно, какой метод оценки полиморбидности вы будете использовать, единственное, что вы должны действительно помнить, что этот индекс не имеет значительного влияния на прогноз конечного исхода. So here's my question to you. What could be the reason that two persons, same age, same burden of chronic diseases, have a different prognosis? Мой вопрос к вам. Каковы могут быть причины того, что у двоих людей одинакового возраста с одинаковым количеством хронических заболеваний имеют разные прогнозы? What factors could determine? Какие факторы могут это определять? Образ жизни, и все что угодно. Интеллект тот же. It's an interesting scientific question. Еще какое лечение принимают при разных заболеваниях? It depends how you define treatment. Зависит от того, как вы определяете лечение. Are you thinking about medicines or are you thinking about treatment as a whole? Вы говорите о препаратах или о лечении в целом? Препараты. Medication. I must disappoint you. So far, we don't have any proof that treating patients with multimorbidity with medicines, multimorbidity, will influence really their prognosis. Я должен вас разочаровать. На данный момент у нас нет никаких данных, подтверждающих, что медикаментозное лечение пациентов с полиморбидностью каким-то образом влияет на исход конечный. Что-то вы. So, the key question was. How does it come if comorbidity doesn't play a role, is not a good predictor? Is there another way that we can use to predict the prognosis and to know which patients are at risk, on which patients we have to focus our attention, and which patients are not at risk? Ключевой вопрос. Если полиморбидность никак не влияет на исход, то что же мы можем использовать, чтобы определить, собственно, риск и определить, на каких пациентах нужно фокусировать свое внимание, а у каких риск меньше? Because what is now the final goal of every intervention in older patients with multimorbidity? Какая на данный момент финальная цель лечения пожилых пациентов с полиморбидностью? We think, and there's a consensus, that the main goal is prevention of functional decline. Мы считаем, что главная цель – это предотвращение функционального упадка. Because if we would only focus on survival or on as an outcome. А потому что если мы будем фокусироваться только на выживании, как на исходе. This is what would happen. This is the result. Вот что может произойти. Of an intervention focusing mortality and survival, and you see that if the intervention is efficient, that the survival improves. Здесь вы видите результаты вмешательства, которое нацелено на выживаемость. И если вмешательство эффективно, то выживаемость, естественно, повышается. But the consequence is that indeed the mean survival will increase, but the number of years during which patients stay disabled will also increase. Но это, к сожалению, может привести к тому, что средний показатель выживаемости повысится, но вместе с ним также повысится количество лет, которые пациент проведет с ограниченными физическими возможностями. So,
an ideal intervention in this kind of patients would have a double aim, not so much prolonging life and not so much improving mortality, but lowering the number of years during the which patients are disabled. That should be the main concern. И таким образом мы должны понимать, что в таких случаях будет две цели. Причем та цель, которая связана с увеличением продолжительности жизни, будет не главной, а главной будет цель уменьшить количество лет с физическими ограничениями. Okay, so for many years we have thought that another concept would be able to give us the explanation, the so-called frailty or groepkist concept. Много лет мы думали, что другая концепция даст нам объяснение многих проблем. Это как раз концепция называется. I've been studying the frailty concept for the last 8 years of my life, and as you see, I lost all of my hairs by it. Я изучаю эту концепцию последние 80 лет моей жизни, и как вы видите, что из-за этого я потеряла, в общем, большую часть своих волос. And I would just like to show you a few slides about frailty. Я хочу показать вам несколько слайдов, посвященных понятию хрупкости. You know that worldwide there are two schools that were opposed in trying to define the concept of frailty. В мире существуют две школы, которые противоречат друг другу, пытаются найти определение хрупкости. There has been done a tremendous amount of work in trying to find models that that should be easy to use in order to define who is frail and who is not frail. And we call that the risk model approach. Проделана огромнейшая работа в поисках моделей, которые были бы легки в использовании, когда вам нужно определить, какой пациент является хрупким, а каким кто не является хрупким. And many instruments have been developed. Разработано огромное количество инструментов. And scales. But I must disappoint you, since the crystal study has revealed that none of those instruments work for a Russian population. Я должен разочаровать вас, поскольку исследование хрусталь показало, что ни один из этих инструментов не работает в случае с Россией. There has been another school that states that frailty is a syndrome, is a disease as such. Существует также другая школа, которая говорит, что хрупкость это синдром. It's called the phenotype approach, launched by Linda Fried in the United States, still used a lot in geriatrics. Этот фенотипический подход, значит, Linda Fried. And which is based mainly in the phenomena of sarcopenia, the lowering of muscle mass and muscle force. Этот подход основан на феномене саркопении, которая свидетельствует о уменьшении мышечной массы и ослаблении мышечной силы. Which would at its turn trigger phenomena like low gait speed, low muscle force and so on, and which are based on chronic inflammation. That was the theory. Также то, что основано на хроническом воспалении. Это то, что касается теории. Такие функциональные нарушения, как медленная походка, снижение веса. So there was absolutely no consensus, and this means that we have more a tendency to abandon the concept of frailty. До сих пор не существует согласия в этой сфере, поэтому приходится сделать вывод, что от этой концепции необходимо отойти. And what has triggered this change of opinion is the fact that frailty is not a stable trait, but volatile and changeable status. Что стимулирует это решение отойти от этой концепции, тот факт, что хрупкость не является стабильным состоянием, а она может постоянно меняться. And this was clearly documented by a Canadian study in which 750 older people older than 75 were followed for several years, and that showed that people that were in your year one pre-frail could become frail, could become robust, and vice versa. So frailty is not something that is stable, but that can be that can change over time. Это было доказано в одном из канадских исследований, где наблюдались
пациенты старше 75 лет в течение 5 лет. И это исследование показало, что пациенты, которые находились на стадии предхрупкости, могут либо, собственно, стать хрупкими, либо вернуться к активности обратно. То есть это состояние, которое постоянно может изменяться. That's why nowadays, and maybe in 10 years we'll think differently, that's why nowadays we are convinced that the only good way to tackle this problem is to use comprehensive geriatric assessment. Таким образом, сейчас мы можем сделать вывод, возможно, через 10 лет мы изменим свое решение, но сейчас мы должны сделать вывод, что единственный правильный, эффективный способ – это использование комплексной гериатрической оценки. So I would like to show, to finish this part, one more slide. Чтобы закончить эту часть, покажу вам еще один слайд. It's this one. This is the pyramid model of Wagner's model of chronic care. Wagner's model of chronic care is something that was invented mainly by managers, and for me as a clinician, it doesn't make sense. Это пирамида Вагнера, которая была разработана в основном руководителями. Для меня, как для врача-клинициста, она не имеет, в общем, особого смысла. But this simple pyramid model speaks to my heart as a clinician. Но эта простая пирамидная модель затрагивает мое сердце клинициста. It means that we should try to localize our patients on one of those three levels. Она говорит мне о том, что мы должны попытаться разместить нашего пациента на одном из этих трех уровней. So we have at level one, we have the patients that are functioning reasonably well, and in which there is one, maximum two diseases that are present. На первом уровне мы располагаем пациентов, которые достаточно активны, и у них одно, максимум два заболевания. And we will try to treat those patients according to the actual evidence base and according to the guidelines. И мы будем пытаться лечить таких пациентов максимально в соответствии с свидетельствами, доказательствами и клиническими рекомендациями. Just like we do for your patients. Как мы обычно делаем с нашими. In the top of the pyramid, we can localize the patients that are already disabled. На вершине пирамиды мы можем разместить пациентов, которые уже получили инвалидность. And there our aim will be their comfort, their quality of life, and the prevention of the further decline. И цель их лечения будет предотвращение, если возможно, предотвращение дальнейшего упадка, их комфорт и их возможность комфортной жизни. But the patients that are offering us the most challenging issues are the ones on level two. Но пациенты, которые больше всего должны нас озадачивать, это пациенты, которые попадут на второй уровень. Those patients have multiple pathologies and are at risk for rapid functional decline. Это пациенты с множеством заболеваний, и они находятся в группе риска быстрого развития функционального упадка. We should apply in-depth diagnosis, but also comprehensive geriatric assessment to those patients. Именно к этим пациентам мы должны применять детальную диагностику, но также и комплексную гериатрическую оценку. And then we can, from a goal-oriented perspective, try to make, in collaboration with the patients, a care plan. A care plan that is based on targeting the commonly defined goals. И после этого, вместе с согласием пациента, вместе с ним мы, используя целеориентированный подход, можем разработать план лечения, план ухода, который будет выделять основные приоритетные цели. And those goals can change over time. И эти цели могут меняться со временем. So reassessment periodically will be necessary. Поэтому периодически необходимо будет проводить повторную оценку. Okay. An important part of this will be the management of the medicines, and this will be the topic of our next talk. Очень важная часть будет работа с медикаментами, но это будет темой нашего другого разговора.